C'est un projet qui est né il y a deux ans environ. Euh, euh, l'idée est venue à partir des dessins de Nikita en fait, qu'il faisait euh, auparavant. Et on a eu l'idée de. Leur donner un, un nouveau sens en les brodant. Et du coup, euh, c'est les premières séries, ça fait partie des premières séries, et petit à petit, le, le projet s'est agrandi, les idées sont nouvelles. Et donc, on a commencé à faire des collages textiles, euh, faire des broderies plus abouties. Euh, Проект, как мы называем это кинетические вышивки, потому что в каждой работе, как маленькая анимация, когда смотришь на работу в некоторое время, оно немного оживает и маленькое движение. То есть это визуальная часть работы. А у смысловой все эти вышивки на тему абсурдности жизни, абсурд сама позиция этих вышивок, потому что мы называем это как соревнование «заяц черепаха, кто быстрее». Мы просто посадили зайца на черепаху, и они двигаются с одной скоростью. Быстрый рисунок ручкой от руки набирает абсолютно других смыслов, когда он строится как работа и длительные вышивки. Да, мы начинали с очень простых. Но движение выше и потом дальше уже оно все трансформировалось в да. алкоголь и выше